What the fuck is this? Oh. Я обосрался от задания, сука. Как, блин, отключить звук задания, господи. Че я вообще делаю? Оба! О, да, это... Ну, как по мне, идеально. Без вопросов вообще, да. То, что... Как это бред. Сейчас. Господи. Сейчас, погодите. Да, сука! Пустите меня! У меня там моя алмазка, господи! Если я сейчас просру, конечно. Пустите меня обратно! А! Во-во-во! Алмазка моя валяется. Господи. Капец. Не, ну как по мне,